Так, це мы трошки уже в инчиму в цьому дворі господарстве. Это березняватовская вот. Вот это? Да? да, белые, бурые, краснопоясные. Краснопоясные, да. Лимонные ще могут быть. Да, да. А вот выскочила хотели Да, есть там тоже. Да. Это, Ох, это, как, они так... радуются, дивитесь, как они радуются, видите, он они радуются. Там у нас волновахи, вы его знали, балет был такой. Он... А чего же? Ну, знали? Да, волновахи пескун. Я не знаю, как его, ну, да. вон, вон, вон этими диксалицами вода писали. Ну их тогда россияне назвали по-другому, да, по-своему, они да, вы белокалинкинские, белая кольцо, а это же Березнева. Сейчас я сыпну. Это они вывезли, а потом назвали, да? Да. Они -то, ее зарегистрировали. Они вывели, как бы. Да. да, это птица Березнева, так под Николаева. Любитель. Да, любитель. В России регулярный Вася Дудкин Сергей. Вот мы белоцерковь да, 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 да. А на самом деле это Березневацкая. Вот так вот вата. Юра Шлокатис. Он когда они начали ездить в Березневатое он такой теоретически подготовлен глубоко. и он говорит. Там старым голубивоном говорят, а что ж вы не зарегистрировали свою птицу, как Березневатовскую, в реестр не внесли, а внесли белая калитва. И называется ваша птица белоколетница. Да, да, там... Вот я синих вам Петровичу тогда да, привез. Да. У меня всех синих я отдал. А бурых оставил вот таких белых мы можем потом как-нибудь, как с вашего желания, съездить к одному человеку, барышню, товарищу. А, в лайн, в лайн. Вот у него 800... Не, не, не это, это, не мое. Нет, там просто, вы знаете, Ильич, общение, великолепное. Я, видел, я видел, голубей видел его, но это не мое. Да. Я люблю голубей маленьких таких вот, типа как желтые вот маленькие там, таких Вот сейчас я их... и, да, люблю. Я люблю это. Да, эти тоже крылья в гору тянут. А, ну только очень регулярно, они с крылья треугольничками я так делаю. А эти голуби держат, как у быка рога. Рогачи, да? Да. да, да, да. А есть такие, что каждый перо поднялся, в него каждый перо... Да, а, да, они, да, называют, как паутину они называют их, как же, сами называют, березневатцы. Не шикар, шикарные, кажется. У меня, как... не а а, да. меня не березневатцы, а каждая перина. И крылья не так держат, как эти. Они по-другому. А, по не а не так я сейчас вам покажу. У меня А я видел. А У меня я... Ролики.

Вообще их история, как потом Кореневич все-таки раскрыла, это... А, в коренее? Да, коренее все да. Ну, я брал их у Слави Катынца, такого покойного уже, но с Кореневича. Вот и, про... и прорежавцы белоквости, да? Да. Так по Кореневичу, да? Да. Это, да? Он сивых там полил, он сивых все полил. Сплошные. Я, с я, клин, я, клин, я да. не общался, он говорит, я от Николаева приводил, отдавайте, я вам перешлю палки в дверь, А я говорю, а Они мне не нужны. а потом вы мне перешлете, я говорю, не не. Ну, он опять же говорил, что у водола забрал силы этих. Но они крупные у него. Похоже, что меня на конятика. Как вы сказали? Коня на а, а ну повтори, поедущий. Это свинья на коня, только гривы не такая. А, -а понял. Да, да? А я еще знаю, Гусь, гусь, свинья не товарищ, хоть и живут в одном клюве. А -а -а. А -а -а. Да, я это недавно мне присылал Пол Павлович этого, румыновских. А -а -а. Ну, шикарно. А -а -а. Ну, опять же, это хвост, я а все так, я сколько тебя знаю, были по 12 перьев, кинешь и перья считаю. Это оттуда, что возле меня же у меня не так. То есть это не брак? Да, да такой ты никого не слушать, Я он кинет, бывало. 12 перьев? А, да. Это родословный хвост, чтобы знали а, так, его это, вроде. Считали у меня перья, а я такой Давай. еще был. Вы что, я был среди людей, которые именно их там, их единицы. Я даже голубей не знал, я, такие, Лені Дякович, а в ваших хвостах сколько? В хвостах у ваших сколько перім? 12, 13. 12, 13, да? Найбільше 14. Оце є база. Оце я ждаю базу. сильно набиті хвости. Там по 16-18. То вже декорації. Ліндики, у мене голубі простії. 12 хвоста я, навіть не знайду. Знаете, наверное, не найдут за такой. 14-13. А это сивые не палюмы на вот Тут есть паруме, а вот это крупнее силы. это по толику усатому толик усатый сам с Константинов. И он сейчас в Америку уехал. А Бердычев. Я это толика усатые. куполом, да? Нет, не селфу, Миша. Да, под лопачу это не потратить. А -а -а, вот <связь> а -а -а. Да, они тарахтят, я ж вижу Нет, даже. Тарахтят? На, и... и у меня -то, только не тарахтят, а под... тукать только а, что не тот этот. Этот видно, то Это видно, что. Да, желтые красивые. Не, помасти, Владимир. Да, помасти, помасти. Да, да, помасти. Это да. тут бесподобная, Василий. Это желтые таких наищи еще. Да, красивые да. желтые, красивые. Вот Подобранные, да. тут ни одного года работают. Красивые. Да, меня уже... да, да. Я, да, да. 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 Я, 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 их держал всегда 40. Я держу с 5 лет. Голубые, красивые. Я знаю, как они разводят. Да, некорренно. очень тяжело взять, за сезон берешь там. Да, Потому что подмешать нечего подлить. Совершенно нечего, нет. подлить. Вот я сколько желтых. Вот голову по мыльный разговор. Да, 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 да. с оранжевым. Я да. так Да. Я их вижу. Это я взял Михаил Васильевич Белика, у меня привез с этого. Голубь. Я вижу. Голубь. Тоже вмешанный серд. Я их вижу. А вот, вот чистый серд вмешан Сейчас по румынам. Ну тут есть голуби, хвост вот так вот тоже ставят, как да, Да, ставят, ты. Вот оно. Да, он корпус маленький. Вроде... Это тоже подумал. Да, да. Его, это его мать. Ну вот. Да, да, да. Thank you.

Тут нас Это по Я вижу, что это дороги. да. Потом полетел. Вот это красавиа, тоже вот это побережье руки. Я славился, полети проще, немного отдавал Вот желтенький простеще, губерна. Желтенький простище. Да. Это гралик писуменком кальковчане у Виктора Васильевича. Ее голубы такие. Это конечно, подсерпачены. Я вижу, что самка Серпачена и серьезно. Да. Мне когда привезли, я решил это серпачен. Голубь это его ее сын. Я вижу, да. А она железная Серпачена. Да. Ну, самые простейшие я бачу, желтые у вас, да? Желтые, да. Желтые... да. Вот если от эти вылетели бережнеговатые, там все понимают. Там чистая подвода бережневатая. Да. А? Вот а mm. это... Вот, это кирова. Да, покажите. Да. Кореневич, они... Он там... И, что он да, Шарохан и кругом. И Мелитополь там, это ж... Когда Кореневич жил у Мелитополе. Вот он оттуда, там тоже. Там особо тоже. Я был в Мелитополе несколько раз. Ага. Там вот был там сам, ризна птица. знаменитый сажень. Такой. Сажень, вот это ж он у него на квартире кореневец Там не так просто, в сажня там не пройдет. Хоть он на квартире сидит. <звучит> там цены тоже были такие в то время 250, а это 70-й год. Угу. В это время у меня зарплата 80 рублей была. И у меня была зарплата 120-130 рублей работал. А мы к нему приехали, он говорит, вот мне голубка 2000 дала. Не во всех же такие зарплаты. Да, ну, их тут 12 или 14. Прям у хати там он в хаты заходишь, он говорит, показывал пыль, говорит, потом меня стреляли тут. Я знаю, как там были. Ну, единицы там были голубые, единицы. Ну это же еще были, наверное, милитопольские старые эти у него. Не вот эти уже, как они их там, красивые. Дуты, дуты. Красивые они их называют. Это Знаешь, же. у них типа такой был, как этот. А, так, да, да, да. Они а, красные, и красные и белые. Белые. а желтые. А желтые. А сматые, да, причем. Да, да, Косматые да. Это тепловые ключи, рок н Це ще с кольцом слави, ця, старий, ну. Красивих Мелітопольських зробила новіша історія. Тоді 70-х поняття красивих я не чув і не бачив. Да їх зараз лучших немає, як тоді були в 70-х, як були в сажень. Да. Щоб в нього і платили, в там оці голуби, купували. Привозили і на куреньовку в железних ящиках Мелітопольських, цих дутах ми називали, і ми брали і їх ганяли. Я же хорошо помню, они были були. они были, сбитинки, we... We... They... были меньше были, да. А эти кусачки были крылья, он Не а это, наверное, Кировоград, да? Кировоград, это Кореневича, по Выделяются Ну, Кировоград, он с Мариуполем схожий. Черты у них уже схожие, Ось такий широкий винос у голови клює. А скільки років в цьому голубі? Посиліть. А ну піймайте сюди Ох Охівтераєць. А ну, вот, да, да, да. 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 Угу. Да, это просто брал... да, уже... надо... носка... Не области на их горы дровосеки. Не, на такие низ. не а, такие не. не А, даже подкручены. Вот в Вот в вот тут дровосеки. Вот а. а. такой такие низ. Он только крупнейший, а, тоньший. Да. Там Клюв не, не, не підказує на турмана, тут якось так як більш до турмана, бач, такі такі. красивий клюв, такий, до, до турмані більш. Шепчеться. Ну, це любителі, вони знають, знають спільний багато чого. От старики, старики кажу. Я, ми теж вже старики. Да, да, Я завжди в Ніколаївклаїду, тобто, клюви такі були, вважалися да? Mm -hmm. да, такі клюви такі були. Но вони правильні форми були, не були такі пропорціональні були клюви. Ось як в дихаря такі крупний. Ага. Це такі називалися. дровосіки. так. Ну, Олексію правильно сказав. Він сказав, що клюв у цих Ніколаївських старих він як древості. Він правильно сказав. Я ці слова підтверджую. Да. От навіть в Маріуполі теж вони трохи клюві такі вже красивенькі, керова красивенькі. А Николаївські вони такі вони відрізняються з декоративністю. Взагалі летающий голубь Миколаївський, он, по красоті він красоте, По тем линиям, да, мариупольским. да, тоже -то уже начали выводить модель. Барыжка, Ну, мода пришла. Да, а мода, она уже... Спрос пишут. Да? Как у него есть Ты видел, как у него глазки загорелись? Он uh -huh. бы мог заплатить больше. <реш> так, все, прорываемся. Родители, и начали, друзья. Голубей. И все завели голубей. Ну! Но... Ну, мода была такая. Да, Подержали, да, а голубеводами-то остались единицы из тех. А все в классе, 15 пацанов, 15 голубятников, да? Да. Ну, мы-то... Та школу приносили в как я знаю. Э, Менялось в школе. Как сейчас помню. Шесть или семь... Шесть лет, наверное. Ангина тогда. Мы болели часто. Ангина. Меня не выпускают на улицу. Зима. Батя гоняет. Снежок. Окна ж были тогда в одно стекло. Кулачком, кулачком прогрел И смотрю ж стою. Что-то подставлю, чтобы так... А потом мама не выпускает. Что я делал? Я брал, делал из бумаги голубей. Mm -hmm. разукрашивала, сивый поясатый, серый, карандашами простыми. Это болезнь была? Да, это, это уже, было. да. Это И не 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 пускаю, не в, в, в хате, да, пускаю. пускаю, чужак сидит там типа у меня, я пускаю, ловлю, батя там на улице, а я бумажку на голубе. того, что Это жизнь. И вот у меня, извините, мой друг деца, Саша Земнов закончил Ленинградское военное училище, она моя осталась. А он, ну, в голубях, он, он нет у него тяги. Но он же ж я держу, все держат вас. Паш, дай мне пару голубей. Я ему дал, он их, там сарайчик, траваш, там он туда их. Показал. А можно я тебя назад? Ну, нет, у него. Не, не, не больной человек, да. Обратно а покойный, 52 го года. Рождения. Да, вот он. Мы в одной семье выросли. Батя голубя билет, а он на муха билет. купили домик с Донбасса, приехали сюда. Я, им, я ему навозил, говорю, Валера, на, зайди на чердаке. Такой чердак, Кормовый. Да. Навозил. Да ты шла на пенсии поднялся на полезничку? и садись с да. Томочка, что такое? Здравствуйте. Да. Здравствуйте. Да. И он так голубями не увлек. Я привез, то у него крыса залезла, да, под золотой Не привози, я не Оно не дано. Не дону. Мне на 60-летие дети... голубя сделали такого, гипс там, Залили это, ну, специалист делал. Видел я это в ролике вашего? Да, и покрыли фистальным, да, да, На благородных фанатиках держится мир. Чем бы они ни занимались. Они знали, что для меня... Вот в том году у меня день рождения. Говорит, ну давай, дочка, пятен, поедем. Такого скажешь, такого купим тебе. Кто скажет, ну я не нахожу тут что-то, чтобы душу тронуло подлить. Не нахожу. А я такую Ваше мнение, такой голубевод безумный, кажется, мясник. Я знаю его, а я знаю. Вот у него один мой знакомый купил партию голубей. Он тоже.